Добрый день! Вы находитесь на канале магазина надровах.ру. Меня зовут Григорий. Перед нами печь-камин от компании Грейвари, модель Мальта. Снимаем обзорное видео. Печь-камин имеет большое стекло в топочной дверке. Снизу и сверху над топочной дверкой мы видим вот такие вот регуляторы подачи воздуха. При открытии верхнего регулятора подается воздух в топку печи камина сверху, и тем самым создается воздушная завеса для того, чтобы копоть не оседала на стекло. Нижний регулятор подачи воздуха обычно используется при розжиге печи камина, и после того, как дрова разгорятся, обычно нижнюю заслонку закрывают. Так, ручка на топочной дверке находится с правой стороны. Дверь по периметру уплотнена негорючим шнуром. Между стеклом и топочной дверкой также находится негорючий шнур. Топка печи камина Мальта изготовлена из стали, и дополнительно по бокам, сзади и снизу закрыты шамотным кирпичом. Для того, чтобы шамотный кирпич в процессе транспортировки печи не разбился, в топке стоят вот такие вот распорки. Снизу на дне топки колосниковая решетка. В нижней части дна топки находится вот такая вот защитная рамка для того, чтобы защитить стекло от дров, для того, чтобы стекло не разбилось. При открытой топочной дверке открывается доступ к зольному ящику. Патрубок для подключения дымохода к печи и камину Мальта может быть расположен либо сверху, либо сзади. Сейчас сзади стоит заглушка. При необходимости заглушка переставляется наверх, а на место заглушки устанавливается патрубок для подключения дымохода. Слева и с правой стороны у печи камина Мальта вот такие декоративные керамические плитки. Плитки при необходимости можно заменить. Более подробно узнать о печи камине Мальта можно на нашем сайте надровах.ру. Ссылка на сайт в описании под видео.